Привет всем, я Александр Шандр. Сегодня расскажу вам историю о попытках весны и матери природы заставить людей обратить на себя внимание. Называется «Весенний ветер». Весенний ветер гонит в небе облака. На море парус одинокий яхте наполняет. К реке прижмется с силой, вспенится река. Потом в саду с ветвями яблоней играет, срывает с них цветы, как неразумное дитя. А с тех, кто удержался, лепесточки отрывает. И совершает это он не по злобе, а так, любя. В итоге сад роскошный голым оставляет. Мне кажется, что ветер теплый по весне, он четко волю матери природы исполняет. Увидит девушку на улице, уверенно вполне, подхватит платье ей и ножки открывает. На обозрение прохожих всех, кто рядом. И как бы говорит игриво: парни, посмотрите, какая рядом красота, дотроньтесь взглядом, какой изгиб колен, а кожа, зацените. Нельзя не замечать, что вокруг вас весна. Чего, как истуканы, все угрюмы идете, воткнулись в свои гаджеты. А жизнь одна, и день, и девушка пройдут, не возвернете. Жить надо здесь, сегодня и сейчас, а не в каком-то виртуальном мире. Мир этот создан для любви, для вас, и он того экранного гораздо шире. На сегодня все. Всем удачи.